Здравствуйте, дорогие телезрители! О том, что вы сейчас увидите, можно сказать скучно и стандартно. В национальном парке Куршская коса состоялась очередная акция «Покормите птиц». Но разве вот эту фразу можно сравнить с тем, что вас ожидает сейчас даже просто при просмотре нашего сюжета? Не говоря уже о том, какие впечатления получат и какую пользу, и какое удовольствие получат участники этой самой акции. Я бы даже не называла слово «акция», надо придумать что-то другое. Ну, вообще-то это был праздник, потому что там было весело, потому что там было интересно, потому что там было много улыбающихся взрослых и детей, у которых были широко раскрыты глаза. Впрочем, не буду я вам ничего заранее рассказывать, потому что мы, как всегда, записали для вас все подробно, с эмоциями, со вкусом, с чувством, с толком, с расстановкой. Потому что мы уверены, что когда вы посмотрите этот сюжет, вы почувствуете именно то, что чувствовали участники этой акции. В чем и состояла наша главная задача. Добрый день! Вы посмотрите, сколько нас много в этот чудесный праздник Крещения, когда такая великолепная погода на Куршской косе, но это знак, что мы с вами делаем сегодня очень доброе, красивое, замечательное дело, а именно принимаем участие во всероссийской эколого-культурной акции «Покормите птиц», которая проводится уже много лет в России. И в национальном парке Куршская коса вместе с нашими любимыми партнерами экоцентром мы уже третий год подряд размещаем так массово организованно кормушки. В этом году мы решили рискнуть и помимо кормушек-победителей бросить клич и посмотреть, сколько людей откликнется. Вот у меня по списку уже больше 20, а кормушек еще больше, поэтому это здорово. Будем думать, как нам формат делать в следующем году, потому что кормушек очень много, а маршруты, где их реально будут кормить, на самом деле не так много. Вы понимаете, что самое главное не только кормушки повесить, но и сделать так, чтобы там постоянно находился корм. Иначе мы сегодня с вами птиц приучим к столовым, а завтра они прилетят, еды не будет, и мы сделаем на самом деле не хорошо, а плохо для них. Девочки, скажите, вы первый раз или нет? Да. Вот на косе? Нет, не на косе, а на этой акции, да, на празднике. Первый. Первый раз. Как зовут вас? Наташа. Наташа? Света. И Света. А как маму зовут? Аня. Аня, откуда вы узнали? И почему вдруг вы решили? В Инстаграме узнали. В Инстаграме узнали. И погода, это само собой. А еще почему? Очень любим посещать Куршскую косу. То есть вы часто ездите, да? Мы ездим, часто стараемся. Вот я вам обещаю, что сегодня вы приехали покормить птиц. Птичек покормить И теперь хотелось. вы будете каждый раз, когда будет такая акция, вот увидите, каждый раз вы будете ездить. И даже если у мамы не будет времени, вы все равно обязательно будете просить приехать, потому что это замечательная акция. Замечательно. Спасибо всем, Спасибо кто это вам. организовал. Спасибо. Поэтому мы решили разместить кормушки, несмотря на то, что нас много, в тех местах, где все-таки ходят постоянно посетители и где их будут подкармливать. И мы рады, что многие из вас привезли с собой корм. Если он останется, мы вас попросим его передать нам в визит-центре, мы перевезем его на КПП и будем просить гостей национального парка, гуляя по маршрутам, подкармливать птичек. Это будет здорово и замечательно. Те, кто просто привез корм, его можно сразу будет оставить на КПП, если у вас он там в мешочках, в коробочках, чтобы наши инспектора смогли уже людям передавать корм для птиц. Я надеюсь, что корм все принесли правильный. Привезли семечки, не жареные? Нет. Правильно. Хлеб черный никто не привез? Нет. Молодцы. Только в бутербродах. Сразу с колбасой. Итак, у нас сегодня
достаточно много, но у нас есть одна очень большая делегация. Это делегация, которую привез нам экоцентр, победители областного конкурса кормушек, который проводился в декабре. На конкурс было отправлено более 70, если я не ошибаюсь, поправьте, кормушек. Из них мы выбрали 10. Они будут все находиться на территории визит-центра. Всем, может быть, покажем, какие кормушки в этом году стали победителями? Сможем назвать именно? Сложно, да, сказать? Где вы тут можете приподнять? Ребята с кормушками-победителями, поднять ручки можно, чтобы все посмотрели? Может быть, кто-то прокомментирует из сотрудников, в каких номинациях у нас? Это у нас школа-интернат номер 7. Вы у нас в конкурсе не участвовали, но вы молодцы, приехали со своими кормушками, сделанными своими руками в столярной мастерской. В этом году у нас в конкурсе было 3 номинации. Это номинация «Классическая кормушка». Вот один из представителей классической кормушки. Посмотрите. Классическая Классическая кормушка, победитель кормушка. номинации областного конкурса. Да, замечательные, интересные кормушки, оригинально, да, исполненная. Вторая номинация — дизайнерская находка. Вот, по-моему, здесь тоже представитель у нас. Поднимай сам. Давай повыше. Посмотрите, какая интересная Смотрите, кормушка. давай я подниму еще повыше. Смотрите, видите, корм сделан прям вокруг кормушечки, да? То есть И хорошо, что съедобная сделана кормушка. маленькая дырочка, потому что орнитологи говорят, что нам лучше кормить синичек, а они маленькие по размеру, чтобы они как раз могли туда юркнуть. И третья номинация тоже интересная, поднимай повыше, это фантазия художника. В данном случае у нас есть интересные кормушки, которые действительно и разрисованные, ну и вот такая вот интересная тоже фантазия, рисунок из шишек. Вот фантазия Спасибо большое. Да, Смотрите, смотрите, какая вот еще красивая. один из образцов Вон. фантазии художника. Какие снегири красивые. Центра у нас будут располагаться кормушки победителей. Кроме того, у нас уже такая есть инсталляция. Вы ее увидите, мы вместе посмотрим. Вот вы пойдемте. Повесила, красивая. Так, здесь у нас, наверное, маловато будет. Помогай. Вешать, держи. Давай. Опа! Обалдеть. Как у нас все классно получилось. Как тебя зовут? Так а корм туда Глеб? Корм Скажи, сейчас Глеб, обязательно. это папа сделал такую кормушку, да? Папа сделал в гараже, да? Ну ты скажи, вот в каком кормушка такая, так хорошо сделана, что мы видим, что это делал мастер, но ты помогал папе? Да. А ты можешь вот где-то мне прям пальчиком показать, вот что ты делал? Покажи. Закручивал винтики. Закручивал отверткой? Да. Ух ты знаешь, что такое отвертка? Ты знаешь много инструментов, которыми занимаются мужчины, которые работают они дома или на работе, знаешь, да? Какие ты еще знаешь инструменты? Молоток. Молоток знаешь? Ну, слушай, ну умница, Глеб. Глеб растет настоящим мужчиной, который все будет в своей жизни уметь, правда? Да. А птичек ты каких знаешь? Воробей. Воробья знаешь? Воробьи живут в городе. А на косу ты сюда часто приезжаешь? Да. Приезжаешь, здесь больших птиц ты видел каких-то? Больших, больше воробья. Вороны. Вороны видел. Ну, умница. Здорово. Лебедь. И лебедя видел. Лебедь еще больше, и лебедь очень красивый, правда? А в следующий раз, когда мы с тобой встретимся на таком же празднике, ты расскажешь мне, кого еще ты увидел? Да. Расскажешь, не забудешь? Нет. Спасибо тебе, Глеб. И папе твоему спасибо. Вы все вообще тут тоже как птички. Вот я смотрю, как птички на этих кормушек, так и вы тоже. Кучкой такой, стайкой. Так, вот пока вы сыпете, давайте мы вот что сделаем. Мы всех спросим, как вас зовут. Потому что, давайте, просто имя. Как тебя зовут? Сергей. Илья. Илья. Варвара. Андрей. Руслан. Руслан. Данил. Данил. Какие имена-то красивые у вас. А как тебя зовут? Меня вообще Данил. А, все говорят хором, а тебя как зовут? Софа. Софа. Ух ты. Рома. Так, мальчик, а тебя как зовут в красной шапочке? Говори. Юра меня зовут. Юра зовут. Вот теперь и Юрий Геннадьевич, вы будете помогать, ребят. Вот мы посмеялись немножко, да? А вот теперь серьезно. Вот вы, я знаю, участвуете часто, во всяком случае, в таких акциях. Правильно же? Часто. Да. Часто. Практически всегда. Всегда. Вот зачем? Просто погулять, как некоторые на машинах приехали, Мы просто воспользовались. неравнодушные люди. Вот. Нам Что это нравится, означает? Нравится природа, птички. Мы всех любим. Вот.
и готовы нести добро. Ну, во всяком случае, я немножечко все-таки нашим телезрителям чуть-чуть расшифрую. Юрий Геннадьевич вроде так это легко, в шуточку говорит. А это истинная правда, потому что мы знаем его и вот этих деток, не этих других, которые подросли, очень давно. Они путешествуют. Сколько лет вы ходите в сложные походы, настоящие, не поездки на шашлыки, а настоящие походы? Сколько лет уже? Сколько выросло поколений вот таких? Я работаю 20 лет в детском доме, поэтому за это время уже Да. лет 10. То есть дети 12, тех детей, да. они тоже привыкли к тому же. Я думаю, да. Это я сейчас говорю для того, чтобы те люди, которые не знают, что так бывает, а такие есть люди, чтобы они посмотрели и нам поверили. Ребят, как вы думаете, а зачем? Ну что, птички сами не найдут? Софа, как ты думаешь? Не найдут они сами еды в лесу? Ну зачем их кормить? Ну, вообще-то птиц надо каждую зиму кормить, Почему? потому что от голода они умирают, и тогда потомство птиц становится меньше, их становится. Но они сами не смогут найти. Почему? Кто знает, почему зимой они не могут? Может, потому что лежит снег, и им очень тяжело найти и достать эту еду. Давайте мы, ребят, кто хочет сказать, повторить для тех, кто приедет вот в следующий раз, ну или даже не приедет на косу, а просто где-нибудь сделает кормушку и будет подкармливать птичек, кто знает точно, что давать птицам можно, чего давать нельзя. Вот давайте. Нельзя пшено давать, сало, Сало какое? вареное. Ну, соленое и жареное. Соленое Сало нельзя давать. Хлеб Черный нельзя, да? хлеб нельзя. Можно белый хлеб давать, семечки подсушенные белые. Сухарики можно, да? Выглянула. Синичка выглянула и говорит, сухарики. Что еще нельзя? Мы решили, чего нельзя, да? Теперь, что мы будем давать, повторим, что мы будем давать? Белый хлеб, Белый хлеб мы даем, подсушенный, да? семечки подсушенные. Семечки Семечки Те, какие? которые продаются соленые, нельзя, да? не жареные. Не соленые сырые. нельзя. Вот у меня есть такая бумажка. Ну-ка. Чем нельзя кормить, а чем можно кормить. Молодец, подготовилась. Можно кормить их семечками подсолнечной тыквы. И тыквы тоже можно. В этом году очень много, в прошлом году было много тыквы на всяких огородах. Подсушенные крошки, белый хлеб и перловая крупа. Плотные овсяные хлопья, не соленое сало, Не соленая, да. не соленое сало, да, сливочное масло в морозные дни особо. Особенно, потому что жир, который находится в масле, он их греет. Ей достаточно немножко, ну, кстати, людей тоже немножко, да? Еще их можно кормить ягодами рябины, бузины и яблоками. Важно, что птицы нужно лишь подкармливать 1-2 раза в день, чтобы часть корма они все же добывали сами. Сегодня мне очень хочется спросить, насколько довольны, удовлетворены вы сегодняшней акцией, потому что мы увидели, во-первых, людей больше, и нам понравилось больше, поэтому Мы очень Вам? удовлетворены, безусловно, потому что мы даже не ожидали такого большого количества людей, но, видимо, погода нам подыграла. И мы очень довольны, потому что, возможно, сегодня кто-то впервые к нам приехал. Потому что обычно, особенно в не очень хорошую погоду, к нам едут такие самые верные, самые преданные наши партнеры и друзья, которые готовы с нами и в огонь и в воду. А вот так, чтобы кто-то впервые решился приехать на такую акцию, не зная, что его ждет, мы очень рады. Мы надеемся, что количество сторонников, поклонников, преданных друзей национального парка сегодня увеличилось. наверняка увеличилось. Более того, сегодня нам удалось записать инструктаж, который Настя давала, практически полностью. И мы постараемся практически полностью дать его в нашем сюжете, чтобы люди, которые Хотят
подкормить да, они птиц. на следующий год приехали, они уже точно знали, что вообще с ними тут будут делать. Потому что вот мы разговаривали с теми, которые в первый раз приехали, говорят, мы даже вообще ничего не знаем, а глаза горят у всех, это так здорово. Но уже будут готовиться, и мне кажется, на будущий год приедет еще больше людей. Это очень приятно. Было много людей на личных машинах. Да. То есть это какое-то вот условие, можно о нем Да, мы сказать? везде распространили информацию, что кто к 12 часам приедет к нам на въезд в парк и зарегистрируется, и выслушает наш инструктаж, тот проезжает без оплаты, вход свободный, поэтому может Без быть... оплаты, но обязательно надо взять Ну, еду для естественно, птиц, кормушку. сделать ну, кормушку. конечно, не просто так. Ну и теперь, наверное, самое главное и самое серьезное в сегодняшней акции. Кормушек много. Повесили, кормушки правильные. Люди учли, те, которые делали новые кормушки, они учли те недостатки, которые были в прошлом году. Еды сегодня птицам очень много. Но... Что дальше? Да. Да, теперь всем, мы всех очень просим, кто в следующие зимние дни будет приезжать сюда, в национальный парк, въезжайте на территорию. Во-первых, первые кормушки висят уже на нашем контрольно-пропускном пункте. Но там, конечно, работают наши сотрудники, они будут следить, чтобы они наполнялись. Но дальше, следующая наша тропа Королевский Бор. Остановитесь, не поленитесь, пройдитесь хотя бы вдоль парковки. Если увидите пустую кормушку, сыпьте туда немножечко там хлебушка, семечек не соленых, не жареных. Чего нельзя категорически? Нельзя категорически Напомним. черный хлеб, соленые жареные семечки и соленое сало. Нельзя. Нежелательно пшено. Нежелательно. Лучше овсяные хлопья. Геркулес. Да, геркулес. Лучше перловку. Да. Ну, во всяком случае, те девочки, вот я сейчас слушаю, а сама вспоминаю, разговаривала с девочками, которые приехали первый раз, и она вот так вот держала именно с пшеном. Почему-то, вот мы уже который раз пшено, говорим, как бы не все птицы его усваивают. а люди почему-то вот эти желтенькие зернышки, им так нравится, им кажется, что именно это то, чем нужно Не кормить надо птиц. пшено. Замените пшено перловкой. Вот, пшено перловкой. Синичка. Синичка, шаг сделали, да? Молодцы. Следующая семья, Егор. Воробей. Воробей, прекрасно. Дальше. Вань, говори. Синуха. Вперед. Да. Ворона. Ворона, отлично. Дятел, молодцы. В этом году у нас будет большой праздник День полетов. Мы вновь ожидаем немецких планеристов, которые с собой привезут безмоторные летательные деревянные аппараты, которые должны подняться в небо. Это будет в августе. Это, наверное, самое масштабное мероприятие, которое будет проводиться в национальном парке в 2019 году. Ну, а среди других мероприятий, на которые мы вас приглашаем, впереди нас ждет День морских млекопитающих. Это февраль, 18 число, и мы проводим День тюленя. Мероприятие будет проходить на территории визит-центра. Скорее всего, мы его вновь начнем с экологической акции, будем убирать побережье, готовить его, потому что, вы знаете, в феврале, начиная с февраля, мамочки выходят на берег для того, чтобы появились на свет детеныши, которые рождаются не в воде, а на суше. И мы, конечно, мы убираем пляж в течение всего года, но вот перед Днем морских млекопитающих мы это делаем организованно вместе с детишками и будем рады видеть вас участниками этого красивого мероприятия. В апреле очень масштабная акция нас ждет. Это марш парков, международная природоохранная акция, которая проводится уже более 10 лет на территории национального парка, когда до 2000 человек одновременно приезжают, мы их делим на команды, и они выполняют различные работы на территории национального парка. Так мы показываем общественности важность территорий, особо охраняемых природных территорий. В Калининградской области одна территория федерального значения, это национальный парк Волжская коса, а вообще наша семья достаточно большая, это почти 300 территорий, которые имеют такой высокий статус. И, кстати, сегодня нам повезло, поскольку на стенах висит выставка, которая как раз рассказывает о самых
важных неправильно сказать, потому что все заповедные территории важны, а их на самом деле 13 тысяч, если мы будем считать и памятники природы, и региональные парки, у нас такой есть, Выштынецкий региональный парк, и заказники, но вот все-таки те, которые охраняются на уровне государства, это национальные парки, заповедники, заказники, их около 300, и на этой выставке представлены некоторые из них, семья наша большая, интересная. Поэтому во время акции «Марш парков» мы много говорим о важности особо охраняемых природных территорий. И вот так вот всем миром привлекаем к ним внимание, оказываем посильную помощь. Радует, что в этом году экоцентр в рамках своего проекта, выигранного в рамках президентского гранта, тоже приобщается к этому мероприятию, но мы будем проводить такую акцию в День эколога. Подробности вы узнаете на сайте экоцентра, и будут разосланы письма в детские дошкольные учреждения. Здорово, что у нас не только школьники, но и дошкольники начинают привлекаться к таким важным социально значимым делам. И мы вместе с ними тоже будем оказывать посильную помощь парка. Это будет в июне. И информация будет и на нашем сайте, и на сайте экоцентра. Затем традиционно июль, самый теплый, ароматный праздник на Куршской косе, потому что мы проводим День меда. Кто бывал, уже знает, что обязательно надо приехать для того, чтобы попробовать свежий урожай, чтобы посмотреть, как мед добывается из сот, и проследить весь процесс откачки меда и продегустировать урожай нынешнего года. Поэтому будем ждать вас. В августе, как я уже сказала, День полетов. Ну и затем массовые мероприятия. Это день рождения национального парка. В ноябре мы его празднуем. Тоже для детей придумываем интересную программу. И Новый год на Куршской косе, который проводится, как вы догадываетесь, уже в конце декабря, накануне Нового года. Ну и в этом году мы запланировали необычное действие. Пока сами не знаем, как оно будет точно проходить, но однозначно можем сказать, что будет. Это наш прекрасный маршрут «Танцующий лес», который сейчас переживает не самые лучшие свои времена, и нам нужно обратить внимание и привлечь людей к спасению этого маршрута. Мы задумали организовать музыкальный концерт во благо спасения танцующего леса. Пригласим музыкантов Калининградской областной филармонии. Ориентировочно это будет июнь, но подробную информацию также можно узнать на нашем сайте. Поэтому, кому такой календарь событий нужен, кто хочет быть в курсе всех мероприятий, которые проводятся на территории национального парка, подходите, пожалуйста, к стойкам. Буклетов хватит всем, не переживайте. Если желающих будет больше, еще принесем, напечатанных в достаточных количествах. Скажите, пожалуйста, изменилось ли что-то в вас? Вот приехал ты такой и уехал такой же точно. Или что-нибудь изменилось? Вот скажите, только не общими фразами, а вот то, что пришло в голову. Мы больше узнали о птицах, как они зимой живут, зачем они прилетают. И вот посмотрите вон туда, в камеру, да? Вы видите, там сидят телезрители, сидят, на диване сидят, им тепло, у нас уже ноги замерзли. Что мы им скажем? Вот есть что сказать? Вот прямо им туда. Приезжайте на Куршскую косу, здесь очень красиво и свежий воздух. Отлично. Хороший. Еще что скажем? То, что здесь Делайте добро, и оно вернется к вам. Вот так вот. Это самое главное. Спасибо вам, ребята, спасибо, Юрий Геннадьевич, за то, что мы увиделись. Спасибо. Спасибо всем. Пока-пока. Пока. Помахали в камеру. Приятного аппетита! Птиц покормили, теперь себя покормить. Сейчас мы с вами делимся на группы. Я назову те группы, которые уезжают на маршруты, потому что все остальные едут вместе с нами, с экоцентром до 14 километра, если точнее 14,7, большая парковка, визит-центр музейного комплекса. И мы с вами идем на территорию визит-центра, и там разделимся на две группы. Часть победителей будут размещены на территории визит-центра, остальные идут
на большое пикниковое место. Сейчас это туристский парк Куршале, где постоянно будут следить за птицами, и они готовы разместить много кормушек. Ну, а мы уже потом, наверное, с сотрудниками посмотрим. Возможно, часть кормушек перевезем на популярные маршруты. Просто сегодня, чтобы вас не кидать до танцующего леса, до высоты Эфа, мы сами уже решим, пока будут кормушки висеть там. Итак, кто идет не на пикниковое место? Это команда из Большого Исакова. Вы здесь? Поднимите, пожалуйста, ручки. Вот. Вы сейчас едете вместе с нашим сотрудником. Катя, подойди, пожалуйста, чтобы тебя увидели. Екатерина Марус, да. Вы ее забираете с собой, и она с вами едет на Королевский Бор. У нас Королевский Бор идет в сторону залива, но есть еще аллея, которая идет в сторону моря. И мы туда предлагаем поехать индивидуалом. Вот я уже записала Анучины. Есть у нас, да? Анучины. Угу. Покажите вашу кормушечку, вы ее понесете. Муж куда-то ушел. Он уже ушел. Значит, вы знаете, Королевский Бор на 6-м километре находится. Вы выходите и идете в сторону моря. На парковке можете повесить, увидите. Либо сучок, либо беседка там стоит. И давайте еще какую-нибудь семью отправим к морю, кто хочет пойти. Вот я смотрю, у нас написано Шибаев Александр, да? Вы. У вас есть на что прикрепить кормушку, да? Давайте, вы хотите к морю, у вас какая кормушка? Давайте, вот ваша кормушка очень хорошо будет смотреться, она похожа на нашу природную лабораторию, которая находится на берегу практически моря. Тогда выйдете, это у нас какая фамилия? Сентябрь. Да, вы стояли у нас на пикниковом месте, тогда вы едете на Королевский Бор тоже и переходите к морю, находите местечко рядом с природной лабораторией у моря. Ясно. После того, как вы кормушечку повесили, положили туда корм, вы тоже направляетесь на территорию визит-центра, где для детишек будет приготовлен праздник. То есть там мы собираемся примерно в 13:30. А как Королевский Бор найти? 6-й километр. 6-й километр большая. Там вот видите улица, знак. Написано Королевский Бор. Там парковка есть слева, вы можете сразу туда перемещаться. Вам можно ехать. Дальше. У нас есть команда из Центра помощи детям. Вот наши дорогие друзья, коллеги, партнеры, любимые школьники. Смотрите, какую замечательную кормушку сделали ребята. Они свой логотип вырезали, потому что с ними занимается Юрий Гаранин, и в слесарной мастерской они вот такие красивые вещи делают своими руками. Вы едете вместе с Евгенией. Евгения, может быть, взять еще несколько машин, которые на 13-м километре. Давайте тогда вот по списку, кто у нас был в самом начале. Есть короткий Евгений. Здесь давайте вы тогда езжайте. Держитесь, Евгения. Нет, за маленький. Да, Васильевы сейчас, секунду. Васильевы, у нас какая-то большая команда Васильевых взрослых есть, над которыми нужно взять контроль. По-моему, они вот там сидят. Евгения Васильевна, потому что там детей нет, там есть взрослые, чтобы они действительно ходили, кормили птиц вместе с нами, помогали. Господа Васильевы! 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 Нам тоже ехать, да? Вот да, а все остальные, да, поедут у нас на пикниковое место. У нас еще на КПП Ждановы. Я предлагаю, были такие Ждановы.